Первый волонтерский отряд в Муромцево появился 2 года назад. Неравнодушные жители решили регулярно проводить в усадьбе уборку. А в этом году активисты вышли с инициативой объявить большую добровольческую акцию в честь дня рождения Владимира Семеновича Храповицкого. Объявление об акции быстро разлетелось по социальным сетям, и на него откликнулись неравнодушные граждане, в том числе ученики Судогодской школы номер 1. Мы работали целых 3 дня. Остались довольны впечатлениями, те, которые мы получили. Действительно, это было очень интересно, очень ценно для нашей малой родины. Мы надеемся, что мы будем дальше продолжать сотрудничать с музеем. Также участниками волонтерской акции стали коллективы нескольких компаний региона и средств массовой информации. Общими усилиями им удалось привести в порядок дорожки, избавиться от кустов, скосить и убрать траву на территории комплекса. В благодарность волонтерам рассказали об истории усадьбы и ее обитателей, а также наградили благодарностями музея-заповедника. Благоустройство в усадьбе требует много вложений человеческих рук и сил. Сотрудникам не хватает такой возможности самим выполнить все работы. Поэтому участие волонтеров в благоустройстве усадьбы имеет очень огромное значение. И мы приглашаем всех желающих и готовы встретить их радушно и обеспечить фронт работ. Сейчас во Владимиро-Суздальском музее-заповеднике стартовала новая акция «День встреч». Она продлится весь август. В ней могут принять участие те люди, судьба которых связана с Муромцевом и усадьбой Храповицких, вне зависимости от страны проживания. Ожидается, что в рамках акции усадьба станет местом встречи старых друзей и всех тех, кому не безразлично ее будущее.